По данным на 6 октября 2017 года в городском округе Кашира программа по ремонту подъездов выполнена на 56%. Всего 87 объектов в настоящее время находятся в работе. Как отметили в местной администрации, основной объем ремонтов упал на плечи двух управляющих компаний. Первая носит название «Управляющая компания городского округа Кашира», а вторая, хорошо известная многим жителям микрорайона Ожерелье, компания «Жилресурс». С 2007 года предприятие заботится о местном жилом фонде. В настоящее время на ремонте подъездов заняты 7 бригад. В настоящее время нами уже отремонтировано 130 подъездов. То есть у нас порядка 18 подъездов осталось выполнить. То есть мы идем по графику, отклонений никаких нет. Мы с этой задачей справляемся вовремя. Одним из критериев включения подъездов в программу являлось проведение в здании капитального ремонта. В доме номер 18 по улице Пионерской в этом году было завершено восстановление кровли. Часть подъездов уже отремонтирована, в других работы ведутся поэтапно, чтобы сэкономить время. Когда бригада заходит в дом, они сразу ремонтируют несколько подъездов. Один штукатурит, пока он сохнет, они заходят во второй подъезд. И так весь дом. А потом возвращаются в первый подъезд и начинают красить. Мы в это время обследуем еще дверные проемы к зиме, чтобы они все были закрывались плотно. Смотрим вторые двери, если их требуется ремонт, мы их ремонтируем, ну и так далее, там подобное. Мы, в общем-то, стараемся. Около 140 тысяч рублей тратит компания «Жилресурс» на ремонт одного подъезда в пятиэтажном доме. В эту сумму уходит не только покраска и побелка стен и потолков. Также ведется замена светильников, обновление почтовых ящиков, установка отсутствующих радиаторов отопления, ремонт оконных блоков, а в случае их неисправности – замена на пластиковые. В этом году «Жилресурс» установил 58 стеклопакетов. Причем не только в Ожерелье, но и в других поселениях, где ведется ремонт подъездов. Мы подъездам уделяем очень много внимания. Ну, во-первых, заходя в подъезд, мы проводим тщательное обследование оконных проемов, лестничных перегородок, самих лестниц, если есть какие-то выемки или что-то. Ну и, разумеется, панелей. Согласовываем с жителями цвет краски и начинаем ремонт. Ремонт производим под тщательным наблюдением, стараемся с хорошим качеством, потому что знаем, что нам в будущем это все придется обслуживать. Все работы по программе ремонта подъездов в Подмосковье должны быть завершены к 1 декабря 2017 года. По словам Нины Мизгулиной, ее организация не только завершит положенный объем работ в срок, но и продолжит ремонтировать подъезды и дальше по своему графику. Ольга Фомичева, Виталий Брыксин. Информационная программа «Наше время».